сорокон увидел, продаются ракушки. Начал одну покупать, 12 лет зарабатывал себе. Так потихонечку рос, рос, рос. Диапазон при почти что миллион видов. У нас выбираешь то, что, то, что тебе досталось. Из муриксов финикийцы делали краску. Вот этот пурпур. -пур. Это не ретины. Ну, разбирать надо по видам. Из 268 выставок были многие по крупным городам украины. Я очень много коллекций видео, которые просто пошли на дно. Со смертью хозяина. Ну, 26 тысяч долларов за штучку. У меня было в бы романтике это не собиралось. Раді вітати усіх! З вами команда Віоліті про колекціонування. І зараз ми знаходимось на березі Чорного моря, тому що наша історія сьогодні буде про колекціонування мушель. Одесипи живуть біля моря і не уявляють, як може бути інакше. Наразі вздовж берега у багатьох місцях заборонено підходити через загрозу вибухів морських нім, однак все одно хочеться помилуватися хвилями, дихнути морське повітря і позбирати черепашки. Наш герой, колекціонер Раковин Андрій Шклярук, Свою колекцію почав збирати ще хлопчиськом, часто буваючи на староконному ринку Одеси, поряд із яким мешкала його родина. Ну, мама. Я жив недалеко від Бюконського ну, парку. Угу. Туди ви ходіли гулять. Ну, Срій жуки, пауки, растені. Вона старалась обіснити все, що знала. От це і то і зацепіла. В 14 лет мне сосед-художник подарил ревелево подарил ракушку, и ночник себе сделаешь. На Староконном увидел, продаются ракушки, начал одну покупать, 12 лет зарабатывал себе строительством. Ну и так потихонечку рос, рос, рос. Тут же было чернила. Чернила, вот это была косметика самая дорогая. Это паркеровские чернилы тоже же отсюда. Муриксы. Муриксы. Так, хорошо. С а. некоторых из Муриксов финикийцы делали краску. Вот этот пурпур знаменитый. М -м -м. Всем цветов радуги самый дорогой красный. Он всего три секунды держался. То есть прям из светла, которая жила в ней. Да? да. Это конус Прометеуса. Уши семейства конусов, у них очень много есть ядовитых, uh -huh. смертельные ядовитых для человека. Чувствую, какие красивые. Они сидят в песке, торчит только хоботок жало и двумя глазками. Когда что-то проплывает мимо, кулит, бегать за ней не хочется, он ее убивает. И на месте. съедает эту рыбу? Да. Это наземные африканские угу. Uh -huh. Ну, это может и съедобное быть, да? Да. Только надо знать, блісты, не визнаємо не ніглісти. У нас не все свідоме. <рес> Історія колекції має і трагічну сторінку. Будинок, де жила родина Андрія, провалився під землю на велику глибину. Колекція раковин виявилась похованою. Там дима старе. Це одні з перших вулиць одне робочий посік був. Наша квартира вся ушла в катакомби. Я понял, то що я все одно буду. Провалилась і щезла Иногда Іноді колекціонер міняє щось зі свого зібрання, а потім дуже сумує, що так сталося. Найбільша втрата нашого героя унікальна за розміром черепашка кардіум Костатум. Київський колекціонер прийшов, прийшов меняться, привез каталог зрубіжний на ракушку, которую я ціни не знав. пор я достать не можу. Это был кардиум кардикостатус. Это вот такая вот громадиная штука. Сейчас она больше 10 сантиметров не встречается. А сколько сейчас стоит такая? Сейчас она такая не стоит, потому что не попадается. Конзиология, раздел зоологии, наука, что вовчая раковины их систематизацию, так и Я начал определять то, что у меня лежит, подписывать этикетки. До того же, оно ну, просто собиралась, отложжало и так. А потом уже стало интереснее, что ездить начал, то научной экспедиции, то по работе по всем территориям начал собирать монетки. А мне кажется, тут одни живут там, другие, они не живут на одном месте. Ну, практически все озера наши. И Саровская программа финансировала. И мы по 700-800 детей по 4 раза на лето собирали. Ездили в Юлпук, Приднестровье. Ну, то, что сейчас нас стало за Описывали полностью все, что там живет. Там были и ботаники, и орнитологи, и клим... Гідрологи, різні спеціалісти з наміральний процес, собою групу дітей вині, показували, розказували, збирали матеріал. Поширення молюсків може відбуватися несподіваним чином. І часом якийсь різновид цілком несподівано можна зустріти в новому ареалі проживання. На Львовський університет з усією нашою банди молекологічною. Они насчитали 624 вида наземных моллюсков только. Пресноводные – это отдельная цифра будет, сколько я не помню. Это все началось в конце 90-х. Задал вопрос на макологической конференции в Житомире. Получил шок в ответ. Целая куча народа занялась изучением этого вопроса. Дали ответ. Потому для них это тоже был неожиданный вопрос. У нас в основном изучался Крым и Закарпатье. Там, где интересно полазить. Просто по паханным полям ходить никто не будет. Всегда считалось, что это мертвая зона. А я ездил в отпуск, еду по дороге на велосипеде. Каждые 2-3 километра, пять километров собираю пробы. И оказывается, что там то там-то появляются живут спокойно те виды которые мы не ожидали что они здесь могут жить сном транспорт не завоз где-то люди вот ребенок собирал допустим в крыму на пляже наземных курочки мама зачем тебе это надо проезжая мимо выкинула в окно и, виду климат подошел прижился и все та же баню Вермикулату, что я показывал, она живет в Турции, Греции, вот в тех регионах. Русско-турецкая война, обозы с товаром возили, завезли в Крым, прижились. Кто-то случайно выкинул на Бугази на станции морской. прижились там. Хотя это, в этом регионе они не живут. Но в Одессе точно так же два крымских вида еще вселились. Вот буквально эти последние 15-20 лет. Под тещиным мостом Клузлі довитки лінійки. І на Балковське во дворах там. Ще один прибулець рапан найбільша черепашка і лютий хижак Чорного моря. Він належить до класу червоногих молюсків, чиї раховини спірально завиті в равлик. Рапан був випадково занесений у Чорне море з Тихого океану всередині минулого століття і змінив екосистему. прижилось, температура соленость подходит пищи куча врагов ни одного. ведь мы до перестройки практически не касались рапана мы не ели. у нас была привычка медии все остальное мы не едим Ну, устрицу. За это время они у нас подъели приличную кучу видов полностью уничтожили. Они поедают двухсторчатых моллюсков, которые нам чистят воду, Андрій не просто колекціонує та систематизує раковини молюсків. Він провів 268 виставок у різних містах України. Частина його колекції досі перебуває на виставці в окупації на Донбасі. Проводив виставки, потім за год до Чорнобиля поламав позвоночник. Фізично вже не мог настільки працювати. Предложили преподавати, кружок вести. Ну, поїхав кружок вести. собрал группу детей по своей тематике и работал. Ну, в 2014 году я работал там, заповедник инспектором. Просто началась война. До этой войны полгода зарплату не платили. Выручку с нас собирали. Директор отвозил в Киев, а нам ничего. Мы просто дошли, когда вот была Иловайская война. Все в Иловайске начались обстрелы эти все. Директор просто сказал, ты одессит, едь в Одессу, пережди там месяц-два недельку. Гуза закончится, пойдете. Ну, естественно, коллекция здоровенная, вести ее никто не будет в такое время. Так осталось. Это полторы тысячи видов ракушек. Плюс столько же где-то ископаемых. Сумской, Харьковской, Луганской, Донецкой областей. Из 268 выставок были многие в школах, в садиках, здесь в Одессе, в санаториях. Вот. Потом начал выставляться в Очакове, Николаеве, Бердянск, Мариуполь, Симферополь, Алушта, Ялта. И по всем крупным городам Украины, кроме Харькова и где в Луганске я не поместился, и в Киеве я не поместился. Все реагировали шикарно. Даже заходил рекетер, браток в Алуште. Дочка смотрит, а он зашел просто с дочкой. Ну ты скоро. Ну дел, ну дел. Я подошел, говорю, братан, валюта. Ну что, валюту надо достает? Я говорю, ну, не надо. Вот. Вот это, да? А ну да, вот за это расскажи мне. Закончили об этом, стріл стивають монета. Монета, это, да? Ну, давай вот за это. І отак мне потихоньку пройшов всю виставку з удовольствием. Раковини молюсків зображені більш на п'яти тисячах різних марок у всьому світі. Зображення раковин також відомі на грошових знаках деяких країн світу. Наприклад, Багамський долар, Кубинський песо, Філіппінський песо. А також на монетах Гаїті. Але спочатку самі Черепашки були грошима. Вважається, що раковини Каурі є першою валютою, оскільки вони використовувалися засобом платежу ще 4000 років тому. Каурі черепашки стали засобом для товарного обміну, головним чином через їхню цінність як прикраси. Крім цього, вони довговічні, маленькі та легкі, що робить їх зручними у користуванні. Родом це приїзд Індійського та Тихого океанів. якоїсь миті через близькість до цього цінного природного ресурсу на Мальдівах народилась ціла індустрія видобутку морських раковин. Використання раковин у торгівлі було зареєстроване навіть у північній Америці. У багатьох народів вони вважалися символом багатства. Навіть зараз радять класти каурі в гаманець для залучення грошей. Вот это вот цепреи монеты. Придуманы были на Мальдивах, как единица измерения. Впервые это был все так на намен. А это было определенного стандартного размера мешочек, стандартным весом, так как они почти что не изменяются. Смотрите, я взяла вот. 2,50. И вот так от пальца до пальца мешочек кожаный, зашитый внутри мешочки, считалось одно бусту. Вот такого же размера можно было и вещь купить до локтя можно было за два боста купить, до плеча три, вот так четыре. И вот эти меры и у нас тоже ходили. А в наши дни люди готовы выкласти за невелику черепашку кругленькую сумму с тремя нулями. Не, я все просматривал, но я не в состоянии купить многие вещи. Вот то, то, что обалденно нравится, стоит соответственно. Ну, до 26 тысяч долларов за штучку. Небольшие. это какие? Это цепреи. Тут таких нету. Ну, цепреи считаются простыми. Ну, таких 600 с чем-то видов, 670. И у них есть очень дорогие. Конуса есть дорогие. Ось така миллюз 2 миллиметровая тоже є дорогая. До 4-5$ до 26. Доларів. У світі існують унікальні музейні та приватні колекції раковин. Декілька яскравих та великих колекцій є і в Україні. Разнообразні города. От у мене є в Кропивницькому колекціонерів кілька. Дніпропетровськ доволі часто колекціонери попадались. Запорожжя. Ніколаєві є. Здесь все, что связано с морем, то же самое Симферополь, Ялта. Кацунеров есть меньше, чем, допустим, мамизматов, флеристов там или еще. По ракушкам очень не густо. Кто-то собирает полочку, две, и на этом все. Ходит любуется. У кого-то, ну, загружать вот так, как дом целиком, таких мало. была большая коллекция на, на, на Таирова. механик, Он ну, всю жизнь собирал. Он тоже уже умер давно. Когда же делать? Дома. Дети пока нас решили оставить. Там более трех тысяч видов. Но у нього це було все в шкафчиках з під стеклом і всі комнати колідору. Квартира оформлена панет. Долі колекції складаються по-різному. Якщо пощастить, потрапляють до музеїв та радують глядачів довгі роки. А якщо ні, можуть просто бути знищені, викинуті. Адже часто колекціонери виявляють найцінніші речі просто у смітті. Вы вам рятуете их. Был у нас в Одесском университете преподаватель Степанов, uh -huh. который собирал четвертичный период. Коллекция мне случайно досталась. Здесь больших коробок, более пяти вот таких вот. Он собирал в основном всю Одесскую область и до Кавказа. Четвертичное отложение. Коллекция солености воды. Все лиманы у него на стеклышках. И случайно. Был, ну, проводили занятия в лице, ведь в Ришельевском. Выхожу, бабуля выносит поднос с секретными коробками еще 30-х годов. Я попросил посмотреть, можно, открыла там ископаемое. Говорю, бабуля, ну тяжело, давайте помогу. Фу, спасибо, сынок. Я больше дня три вывозил, потому что все на себе, в рюкзак. Там записи, полностью все этикетки. Это материал, собранный при бурениях разных скважин, проверка грунта. Вот от бензоколонки здесь на окружной, за болотного за мостом. И практически все заводы, которые строились в 60-е и 50-е годы. Бомбежки. Во время войны он жил здесь. И вот там есть этикетка в 5 утра глубина, ну, расстояние от оперного театра, от авиабомбы, воронка, глубина, ширина этой воронки и послойно, что он там собирал, в четвертичный период. Вот. вот, эта коллекция, ну, естественно, осталось коробочки подклеить, а этикетки все восстановлены полностью, выгревшие. Угу. Ой, смотрите, а это что, 31 год? Да. А что там пишется? И по 67-й. Угу.

Для колекції, що складається з трьох тисяч екземплярів, необхідно місце для зберігання або експонування. Але поки що господарові доводиться зберігати безліч коробок, складеними в одній кімнаті. Ну, взагалі колекціонерів у нас багато і хотілося б зробити не тільки для себе, а зробити 200 зал один, в якому можна було представляти різних колекціонерів в Одесі. путем показывать, что у нас есть. А есть у нас, сами знаете, достаточно много. И это достаточно многое пропадает в конце жизни. Я очень много коллекций видео, которые просто пошли на дно со смертью хозяина. У нашому дитинстві спірали подібне мушлі в будинку здавалися справжнім скарбом. Крім зовнішньої краси, вони зберігали в собі шум моря, притулиш її до вуха, чуєш звуки прибою і заспокоюєшся. Начебто нічого такого, а відчуття, ніби в руках тримаєш темницю. так вот ракушка лежит, она снимает отрицательную, вернее, ну да, отрицательную энергетику собирает. Вот так положительно, на энергетическом уровне. Вы ощущаете взаимодействие с ними? Не очень-то, я защищен полностью. при почти что миллион видов выбирать диапазон у нас. У нас выбираешь то, что, то, что тебе досталось. Ну, примерно, 3000 где-то есть минимум. Это не считая вот ископаемых, не считая там кучи всякого другого. Допустим, нельзя считать баночку, сколько там. Ну, скажу, могу сказать, что он один. Но там несколько тысяч. Это не Что-то их слишком много, по-моему. Ну да, их разбирать надо по виду. Ну, вот этот вид живет во Флориде. Привозят сюда моряки в основном. Куплены на староконном. Если была бы возможность ездить, собирать это все, я бы сказал, на каком пляже, возраст. Но не было бы романтики, я это не собирал бы все. Подписывайтесь на канал Віоліті про коллекционирование, ставьте нам лайки и обязательно пишите комментарии. Вы когда-нибудь собирали мушли?